Измученная засухой Аризона наконец вздохнула с облегчением. На штат, который известен своими пустынями и жарким климатом, обрушился снегопад. Обрадовались ему не только люди, но и теплолюбивые слоны в местном зоопарке. Они с любопытством стали рассматривать падающие белоснежные хлопья и ловить их хоботами. А слонята, как и положено детям, принялись резвиться в пруду и кувыркаться. Подписывайтесь на наш канал, чтобы всегда быть в курсе событий.